Ветер стимпанка. Браслет– первый элемент комплекта. Здравствуйте. Попросили тут меня сделать комплектик в стиле стимпанка. В стимпанк меня еще не закидывало, так что есть возможность попробовать со всей дури тряхнуть шестеренками. Начну, пожалуй, с изготовления браслета. Полотно браслета сделано из ювелирной стали диаметром 1 мм. Применила два вида кольчужного плетения. Название плетения смотрите в описании видеоролика. На декоративные вставки взяла латунные шестеренки от часового механизма диаметром 20 и 28 мм. Ширина полотна браслета 35 мм. Длину не указываю, так как ее можно варьировать. Ну что же, браслет я наколдовала. Дальше займусь другими частями комплекта, но об этом расскажу позже. Посмотреть статичные фото браслета можно на моем сайте или на странице в Instagram, кликнув по ссылкам, находящимся в описании видеоролика. Спасибо за внимание. Продолжение следует.